Как ты можешь бояться, когда все находится в руках Аллаха Субхану ва Тааля? Как ты можешь бояться, когда ты знаешь, что то, что тебя постигло, не могло тебя миновать, а то, что тебя миновало, не могло тебя постичь? Сможет ли кто-то лишить тебя чего-нибудь, что тебе предписано Аллахом Субхану ва Тааля? Никто не сможет сделать этого. Поэтому пророк, алейхиссалату вассалям, сказал: перья подняты, а свитки высохли.